Еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что воно вот такие. Такие вот чем перстенечек. Такая вот находочка. Что интересно, по Киевской Руси? кольца гораздо ниже бьют, чем, допустим, царский. Это было вообще 58-60. А так я царские было бы 65-70. Так, да, где-то на Девсе. Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что оно. Такие. А, он и серебряный. Застежечка, походу. Вот так ставливался. И на ремне застепалась. Вот так, хлоп. Застегнул, снял, застегнул. Надел. Кусочек. Вот Кусочек. Застежечки серебряные. шукаем дальше не дал еще одну находочку сейчас придумывается вход в маневр вездесущий совет серебряный такая вот находочка 20 копеечек 1925 года Всігда на поселенні. Я оце замітив як Не три, не дві, не одну, не десять, не п'ятнадцять, більше, двадцять, бачимо. Завжди совєти не хватається на поселення. А чого не знаю. Ну що шукаємо далі? Мені дало ще одну находочку. Зараз будемо дивитися, що воно таке є. Ух, ніфіга собі. Ух ты шо. Серебро потяжелый. Такий вот хрестик серебряный. Да ты шо? Бомбезна находочка. Ты щечи на киевской Руси хрестик. Может быть, что Киевской Руси. Да, наверное, Киевской Руси, не ни пробы ничего немает. Ты всегда на царских пробах стоит. Киевская Руси, наверное, Хрестик. такие вот матерый хрестичок серебряный сейчас я про трой получше покажу что за хрестик знаю друзья какого периода хрестик но очень старый такие вот хрестик Ой, так. чудо хрестик с другой стороны надписи всякие находочка. Шо? Шукаем дальше. Красивый, конечно, хрестик. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что у вот такие. Манюхенькие, непонятненькие. Такие вот что-то. Все. такая вот штучка яка-то непонятно такие вот что-то шо шо, шукаем дальше а мне давай еще одну находочку сейчас будем делайте что они такие такая вот Сучка. А, тебя все наперся. Прикольно, ну, на посыла не наперся. Да. Такая вот находочка. Все. Шукаем дальше. Тав ще одну находочку, сейчас підемо дивитися, що воно таке. Походу така сама штучка як і перед цим, только що звідком цепочки. точно. шукаем дальше. Мне дал еще одну находочку. Сейчас будем думать, за что он это окей. Лунница, походу. Такая вот находочка. Это талисманчики какие-то. Ушко все, может это росманщики какие-то, такая вот находочка. еще 1956 года. Еще монетка прямо сверху вот так лежала. Все, иначе слабенькие, значит советики. 67-го года. Так, а вот монеточка выпала. Сукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что у нее такие. Входа монеточка. Тоже советик. копеечек 1938 года. И вот, вот тосик все шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем а что вон такие. 10 копеечек 1925 года. Советика. Такая вот находочка. Такая вот монеточка. Хорошо. Шукаем дальше. Это Дал еще одну находочку вот ямочка вырыл, крувил пином а воно что-то сбоку лежит. это вот тут что-то было все шот две копеечки 1956 года такая вот находочка шукаем дальше. мне дал еще одну находочку. Сейчас будем делать сошелы такие. Походу монеточка. Две копеечки, 46 -х. вот. Такая вот находочка. дальше. Шел прямо сверху, вот так лежал. Такие вот монеты Сейчас будем делать, что он за монетка. СССР. По ходу поздний советик. 10 копеечек. 1984 год. Такая вот находочка. Что, шукаем дальше. Мне дал вообще одну находочку. Я еще на старую советскую дорогу попал. Уже пятый совет подряд, а глины советской даже и не видно. Только по Киевской Руси потихоньку что-то трохи проскакивает глина. Сейчас будем дивиться, что за находочка, что за монета. Десятикопеечный щитовый чок, такая вот находочка. Хорошо, шукаем дальше. 32-й 33 год. 32, -й, -й, вот. 32 А мне дали ще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что они такие. Такая вот какая-то монеточка. Понятно, понял, что это за монета. я на и протру и покажу, что это монетка. Такая вот какая-то монетка, щелгана. Сильно ничего не видно. Но монетка интересная какая-то. Медно. Интересно. Что за монетка непонятно. вот что -то. с этой стороны хоть трохи что-то выйдет с той стороны зашарпано. такая какая-то монетка что шукаем дальше а мне дало еще одну находочку сейчас будем думать что он ага, и плугом кто-то улыбнул Двадцать коп пятьдесят пятый год. Такая вот находочка. Сид по човгана побута. что Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем делать. что они там у Походу царек. Катюха походу. Сейчас я и протру и покажу, что он там у Катюха, наверное. Да, Катюха. Такий вот садничок на коне. Смея убывает. Походу, на катюхи 1759 год, походу. Такая вот находочка. Такие вот монетосики. Шо. Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Такую вот монеточку. Да ты шо? Копеечка Петруська. Такая вот находочка. Какие вот монетосики. Хреново, что кто-то дырку в сандалах. Монетка Петруська. Сейчас я очищу и покажу, что за монетка. Вот находочка выдала копеечка АВА 1702 года поход. Вона подобытонька. Сейчас вся вся зелень спаде, подай практически нифига не будет видно. Вот что хреново. Такая вот находочка. Такий вот монитосик. Хорошо. Шукаем дальше. Копал-копал, копать задолбался, провив пином, дало вот такую чудную находочку. Да ты что, а он еще и серебряный. Бандеза. Хреново, что не тело, что воно такое? Может ручка от какой-то сабли. Кусок ручки сабли, что воно такие. Непонятно, что там. Вот Находочка Походу вот так Должно быть Да Что, шукаем дальше Мне ну, да, вообще Одну находочку Сейчас будем дивиться, что у меня такие Вот ямочки Про нам показала Что монетка эта Советик Серебряха вот, вот находочка. Десять пять двадцать пятого года. Такая вот монеточка. дал еще одну находочку. Такую вот монеточку. Сейчас будем делать, что он за монетка. Деньга, наверное. Да, деньга. 1740 какой года. Такая вот находочка. Сейчас я ее оботру и получу, покажу, что это монетка. Вот монетку выдала Деньга 1741 года. Врала хвост, какие-то непонятные, такой не бачу.